При пробеге 6000 километров появился металлический стук в передней подвеске с левой стороны. Приехал к дилеру 10 декабря. Провели диагностику, вынесли вердикт. Требуется замена стабилизатора поперечной устойчивости, так как проблема с резинками. 19 января поменяли по гарантии данную деталь. Хотелось бы, чтобы все-таки АвтоВАЗ доработали данный конструктив стабилизатора поперечной устойчивости.